Мы жили привычной жизнью, путешествовали в автодоме, привозили с собой вещи, нужные для будущих проектов. Одним из них была печь для юрты, массивная, тяжелая, созданная для того, чтобы согревать нас в лесу. Но юрта все еще не была готова, а печь занимала слишком много места. И тут появилась мысль, что если затопить ее прямо в автодоме? Сначала это казалось абсурдным, но шутка превратилась в настоящую идею. Мы начали действовать. Установили машину на ровной поверхности, вместо сидения печь, труба в окне и... Теперь мы знали, что даже самые сумасшедшие идеи могут воплотиться в жизнь. Мы вернулись к обычной жизни и даже больше. У нас родился ребенок, и мы решили разобрать застройку автодома за ненадобностью, так как больше года никуда не выезжали. А потом и вовсе уехали на долгое время в путешествие на других видах транспорта. Пока путешествовали, ребенок вырос. Мы вернулись в Беларусь и решили вернуть автодом к жизни. Задача на этот раз – отдельное место для ребенка. В этот раз мы кухню вынесли в заднюю часть машины, а салон стал огромной кроватью для нас троих. Следите за нашим каналом, ставьте лайк этому видео. Здесь мы рассказываем о путешествиях с ребенком в поисках дома.